Приветствую вас, дорогие друзья! Вы на канале Alex Art и меня зовут Александр. Вы когда-нибудь смотрели на комнату и чувствовали, что в ней что-то не так? Цвета вроде бы неплохие, но вместе они создают какой-то хаос. Что ж, сегодня я поделюсь с вами проверенным правилом, которое поможет вам с легкостью комбинировать цвета в вашем интерьере. Это очень простое, но эффективное правило 60-30-10, которое помогает создавать визуально приятный и сбалансированный интерьер. Оно заключается в использовании трех цветов в определенной пропорции, что обеспечивает гармоничное сочетание и глубину в пространстве. 60% – это доминирующий цвет. Этот цвет является основой интерьера и занимает наибольшую площадь. Он определяет общее настроение и атмосферу комнаты. Визуально 60% пространства занимают самые крупные элементы – стены, пол, а иногда даже диван. 30% – это вторичный цвет. Он дополняет доминирующий, добавляя визуальный интерес. Это могут быть кресла, диван, если он не доминирующий, и шторы. Он разделит самые заметные зоны в вашем пространстве. И 10% – акцентный цвет. Этот цвет используется для привлечения внимания и создания визуальных акцентов. Он должен быть самым ярким и насыщенным из трех цветов. Так вот, эти 10% обычно приходятся на декоративные элементы – подушки, пледы, светильники, вазы и картины. Они дополняют доминирующие и вторичные цвета, внося разнообразие и создавая визуальный интерес. Давайте теперь перейдем к практике. Сейчас перед вами простой линейный рисунок комнаты. На его примере мы будем применять правило 60-30-10 и увидим вживую, как это работает. Чтобы оживить этот интерьер, я буду сочетать такие цвета, как красный, синий и желтый. Это классическая триада на цветовом круге. Но перед тем, как мы начнем, давайте немного остановимся на цветовом круге Иоханнеса Итона. Нам нужно понять, как первичные, вторичные и третичные цвета взаимодействуют друг с другом. В центре круга расположены три цвета. Это первичные цвета – красный, синий и желтый. Их нельзя получить путем смешивания других цветов. Затем идут вторичные цвета – оранжевый, зеленый и фиолетовый. Они образуются при смешивании двух первичных цветов. И третичные цвета – результат смешивания первичного и вторичного цвета. Например, смешиваем красный и оранжевый, получаем красно-оранжевый. Или смешиваем синий и зеленый, получаем синий-зеленый. Понимание принципов работы с цветовым кругом помогает нам создавать привлекательные цветовые сочетания. Есть множество разнообразных комбинаций в цветовом круге, от классической триады до монохромных палитр, каждая из которых способна пробудить определенные чувства и создать уникальное и визуальное впечатление. Ну а теперь давайте превратим этот скетч в настоящий шедевр. Мы начинаем с доминирующего цвета. Это синий цвет. Он будет основным в нашей комнате. Мы закрашиваем стены в спокойный оттенок синего. Синий цвет создает ощущение уюта и спокойствия. Далее закрашиваем шторы в более насыщенный. И в самый светлый оттенок закрашиваем коврик. 30% – это вторичный цвет. Он служит дополнением к доминирующему, добавляя визуальный интерес и глубину. Вторичный цвет деликатно разделяет две самые заметные зоны в нашем пространстве, создавая плавный переход. У нас это желтый диван. Он разбавляет прохладу синей стены и притягивает взгляд. Теперь переходим к самому интересному. Это акцентный цвет. Главное, помните, что он должен гармонировать с двумя предыдущими цветами, а не вступать с ними в конфликт. Эти 10% обычно приходятся на декоративные элементы – подушки, пледы, светильники, вазы и картины. В нашем примере это красные подушки перекликаются с деталями на картине и вазой на столике. Они прекрасно дополняют синий и желтый, создавая гармоничную и сбалансированную композицию. Поэтому правило 60-30-10 так популярно, потому что оно основано на теории цвета и на том, как предметы и цвета дополняют друг друга в пространстве. Понимание этих правил помогает вам понять главную идею – создать визуальную композицию в пространстве, где один цвет не подавляет другие, а дополняет их, чтобы все выглядело гармонично. Использование классической триады позволило разделить наше пространство, чтобы наш взгляд плавно перетекал от одного цвета к другому, выделяя главные акценты, что позволяет нам чувствовать себя комфортно.
Это правило? Скорее даже не правило, а рекомендация. Отлично работает, когда вы используете 3 цвета. Но что делать, если правило 60-30-10 кажется слишком строгим и недостаточно выражает вашу задумку? Здесь в игру вступает творчество и эксперименты. Помните, это всего лишь рекомендация, а не жесткое правило. Вы можете попробовать схему 70-20-10, где доминирующий цвет становится более выраженным. Или наоборот, можно увеличить долю акцентного цвета до 15 или даже 20, чтобы добавить динамики в пространство. Самое главное, чтобы вам было комфортно и уютно. Надеюсь, это видео было полезным для вас. Если вам понравилось, то ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. А в комментариях напишите, какие вы любите цвета и цветовые сочетания. До новых встреч!